Здорово, мужики. Сняла стойку заднюю Chevrolet Lachetti седан. Такая проблемка была. Ну, стучала стойка. Точнее, стучала как? Она стучала, ну, и гайка, она не втягивается до конца. Опорник не втягивает. И поэтому она, ну, стучит. Погучно едешь. Вот, стойка каябовские. Гайки были, ну, родные, с той каябовскими. Вот, что я сделал? Взял такую вот шайбу. Вот, сюда вот ну, подобрал отверстие, чтобы вот такое сюда. И дальше она все собирается в обратном порядке. Стойка. Ставится вот эта штука. Вот, ну хорошо ставится, потом поставлю. И все, втягивается. Дальше опорник. Опорник должен затягиваться так, чтобы он не крутился, стоял мертво. И тогда у вас не будет никаких стуков, никаких проблем больше. Всем удачи!